знаешь, что снимать? Для форума «Быстрее привет. Чтобы мы увидели, кто это там стоит это у нас. У Керма. Это сегодня все праздника. А то я теряюсь, другие теряются. Ну вот теперь будем знакомы, ребята. Вот этот товарищ у нас инициативный. Вышиванки, кстати, тоже. Настоящий. Смотрите. Да, вышивала мама, человека, не на рожене. На А на какие дни на велодень? 30-го? 29-го Так 30-го уже велодень Вы думаете, мы забыли велодень то Нет, я знаю Как я зовут? Маша Маша, да? А, Маша. Машенька, бачите, какая у нас украинка а и побачить тебя. Катя, сильная, волевая, целеустремленная, настоящая женщина. А маму как зовут? Аня. Мама Аня. Ну, Аня, как у меня дочь. Как зовут? Вика. Вика зовут. Ты с мамой сегодня? Да. Мама на велосипеде? Да. Покажи велосипед. Вот этот велосипед. А, вот тут с ленточкой. О, наряженный по случаю. Понятно. А как маму зовут? Наталья. Наталья. Да, ну, так, настоящий вышиванки. Длинный такой. -то -то ну, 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 ладно, да. А ну скажите, в а самом да. а, деле. Да, прабабушка Про бабушка. А как да, как вас зовут? Ксения. Ксения. Ребята, посмотрите, какая настоящая И вышиванка. Не еще бабушка. Вы так, девчонки, молодые, как всегда, и, и новые. Да. Вы же первый раз, правильно? Да. Представьтесь, как вас зовут? Катя. Катя. И Юля. И Юля. Да. Ребята, смотрите, какие молоденькие, и красивые. На ютюбе увидите. Класс. девочки, ну, крупным планом давайте знакомиться. Давайте. Как зовут? Катя. Катя. Марина. Марина, твоя подружка. Да. вот это первый раз. Года два, наверное, я не да, было, да? Да. А это твоя сестра? Да, похоже. Очень. Сразу видно. Да, сразу видно, да, конечно. Прошу, надо, да. Конечно. А давайте с вами знакомиться. Как вас зовут? Наташа. Сестра Оли Горячун. Правильно? Да. Правильно. Марина. Марина. <свят> <свят> ну, Маринка. О! Смотрите, девочки, какие надо значки иметь. Вместо Георгиевской да. ленты. Отличный мак. Работали, Работали вчера. А? Ну, ка а. давай с моделью познакомимся. Я раз у Юра так это обособил вас. Как зовут? Татьяна. Татьяна. Да. Так, Татьяна. Ну, смотрим на твои вышиванки, на твои ноги. И все, и на велосипед все вместе. Ребята, ну, гляди. О, Юра, тут классно. Юра Крут сделал акцент на эту девушку. Почему? Будем дальше смотреть. Как зовут? Натали. Наташа. Ну что так Натали? Как-то так немножко вульгарно. Наташа. Ребята, это Наташа. И какой у нее, смотрите, маг. Лас. Это обычно на крупной груди у меня в прошлом году было. В этом холодно и груди не видно. Так, взгляд остановил. Есть нужно посмотреть. Ну, первый раз, правильно? Первый раз. Поэтому надо знакомиться. А что вас привело сегодня? Друзья пригласили. То есть вы сами на форум не заходите, объявлений не читаете, Нет. а только через друзей. Вот, знакомимся. Как зовут? Людмила. Людмила. Людочка. Классно. Молодец. А подруга? Лена. Я никогда не рассмотрит, не увидит, спрячет. Что там за этими очками? Ну-ка давайте глаза посмотрим. О! Настоящая женщина. Конечно, классно. Смотришь на замерзшую красавицу. Как ее зовут Оксана. Оксана. Смотрите, какие у меня веночек. Классно. Вот Оксанка. наша. Ну уже замерзла. Но сейчас мы движемся. Сейчас еще погрежем.